Мне хочется плакать, мне хочется смеяться, мне хочется прыгать, валяться и брыкаться, чтобы были друзья или хотя бы один. Но я работаю как лов, в моей тележке кокаин. Я умру очень рано, и я знаю об этом. Может быть не весной, может быть ранним летом. Я люблю слушать песни и костра нюхать дым, но нельзя мне отвлекаться, я везу кокаин. Я маленькая лошадка, и мне живется несладко. Мне трудно нести мою ношу, настанет день, и я ее